Матрошка и Савка, веревка в руке. Тянули корабль по быстрой реке. И скачут лягушки за мной по пятам. И просят меня прокати капитан. Зайка. Зайку бросила хозяйка. Под дождем остался зайка. Со скамейки слез не смог. Весь до ниточки промок. Лошадка. Я люблю свою лошадку. Причешу ей шерстку гладко. Гребешком поглажу хвостик и верхом поеду в гости. Мишка косолапый по лесу идет, шишки собирает, песенки поет. Шишка отскочила прямо в Мишке лоб. Мишка сидит, жаль, на голове топ. Грузовик. Нет, напрасно мы решили прокатить кота в машине. Кот кататься не привык, а прокинул грузовик. Слон. Спать пора, уснул бычок, лёг в коробку на бочок. Сонный низко лёг в кровать, только слон не хочет спать. Головой качает слон, он слонихе шлёт поклон. Самолёт построим сами. Понесёмся над лесами, понесёмся над лесами. И потом вернемся к маме. Бычок, идет бычок, качается, вздыхает на ходу. Ох, доска качается, сейчас я упаду. Мишка. Уронили Мишку на пол, оторвали Мишки лапу, силовное не брошу, потому что он хороший. Козленок, у меня живет козленок, я сама его пасу. Сад зеленый рано утром отнесу, он заблудится, в саду я в траве его найду. Мячик. Наша Таня громко плачет, уронила в речку мячик. Тише, Танечка, не плачь, не утонет в речке мячик.